К другим событиям 8 мая в Хангаласском Улусе сгорел многоквартирный деревянный жилой дом. К счастью, жертв нет, однако сотни человек остались без крыши над головой и нажитого имущества. О том, как поддерживают и помогают погорельцам, в сюжете Виолетты Засимовой. Пламя объяло дом по улице Дачная, 8 ближе к вечеру 8 мая. Предварительная причина возгорания – сельхозпал, производившийся неподалеку от дома. Жилое здание сгорело в считанные часы, на его месте осталось лишь пепелище. Ситуацию усугубил ветер, который в тот день дул со скоростью 5-6 метров в секунду. Я со своим братом Петей, мы были на Хангаласской. Петя пошел раньше домой, пока еще не было пожара. Потом я немного погулял с друзьями и пошел в дом. И увидел огромный дым из моего дома шел. Потом я побежал прямо перед домом. И там за штуки пожар шел. Там все тушили, там некоторые плакали. Первый пожар обнаружила жительница квартиры номер 1 Людмила Криженкова. Благодаря ей все жильцы успели выбежать на улицу и спастись. У Людмилы 2 маленьких детей, которые на момент ЧП проходили процедуру прописки в квартире. Вопрос о том, выплатят ли им единовременную материальную помощь, остается открытым. Что мы 30 апреля получили договор найма разделения квартиры. То есть это была квартира родителей. Мы ее официально разделили на 2 квартиры. А вчера нам сказали, насчет вас решается вопрос, что этот договор найма вообще недействительный будет. И то, что я, так как прописано в другом жилье, а дети вместе со мной прописаны, такой закон есть, такого закона вообще нету. Что они не получат материальную помощь, ни мои дети, ни я, только муж получит, так как он один прописан там. Сейчас часть погорельцев остановилась у родственников, другая, те, кому некуда пойти, располагаются в здании спортивного комплекса. Жители Улуса активно помогают попавшим в беду землякам, приносят одежду, обувь, детское питание для малышей, все необходимое на первое время. 116 человек обратились за помощью. Но нужно тут иметь в виду, что многие, проживали там без регистрации. То есть фактически они проживали, но зарегистрированы не были. То есть по таким людям, соответственно, будем отдельно рассматривать вопросы, но по нашим положениям, предоставление материальной единовременной помощи и по утере имущества оказывается собственником либо зарегистрированным гражданам. Дальнейшая судьба погорельцев до сих пор решается. Разрабатываются списки пострадавших, устанавливается порядок оказания единовременной материальной помощи, а также остро стоит вопрос о предоставлении жилья пострадавшим от пожара семьям. Виолетта Засимова, Александр Юрков, Федор Тарасов, НВК Саха, Хангаласский Улус.